Восстановить историю потерпевшего аварию самолета намерены хабаровские энтузиасты. В сотнях километров от Хабаровска в тайге больше полувека лежит этот самолет. По одной из версий, Ли-2 совершил здесь жесткую посадку в начале 60-х годов. Добраться до него трудно, но группа отважных все же нашлась. В экспедиции участвовала и наша съемочная группа. Репортаж Анны Рожковской. Место встречи участники экспедиции назначили на слиянии двух рек – Сукпая и Яа. До Хабаровска 370 километров. Дальше нужно идти по тайге. В столь труднодоступные места энтузиасты едут с целью прояснить судьбу приземлившегося в таежные мари самолета. По их версии, это Ли-2 – советская копия знаменитого американского Дугласа. Он имел десятки прозвищ. Дурная птица, неистребимый Дуглас. Неистребимый Дуглас, понятно, в честь компании его создавшего. Толстый папа, потому что фюзеляж у него такой был достаточно толстенький, упитанный. А неистребимый, потому что, действительно, то есть все пилоты признавались, что, сам он сломаться не может никогда. Его можно только разломать, расколотить, разбить. Пока все строится лишь на версиях и гипотезах. Чтобы попытаться приоткрыть тайну этой аварии, нужно добраться до самого самолета. Реально километра 2–2,5, учитывая, что мы петляем немножко. Дорога до самолета очень экстремальная. В принципе, половина ее нужно идти вот таким образом вброд. Это снимок самолета со спутника, а вот так он выглядит в непосредственной близости. Коренные жители этих мест утверждают, что в таежные мари в 1961 году аварийно сел Ил-12. По другой версии, аварию вблизи реки Сукпай во время Великой Отечественной совершил американский Дуглас. Он доставлял грузы по ленд-лизу из США в Советский Союз. И то, и другое пока лишь предположение. Об этом самолете почти ничего не известно. Даже время крушения 50-е это годы были или 60-е, можно сказать, лишь приблизительно. Неизвестно, удалось ли спастись экипажу. Сегодня наша задача очень простая. Нам нужно найти и сфотографировать номера двигателей, по которым можно будет потом получить информацию. Судя по останкам, скорее всего, была не аварийная, а жесткая посадка. То есть и люди могли выжить. И мы попытаемся по номерам найти, то есть что это за самолет. Американское происхождение самолета отпало сразу. Здесь по-русски маркировка вся. П-113. Наш самолет. По оперению это хотя бы не Ил, как путают иногда с Ил-12. То есть это Ли-2 или Дуглас DC-3, но там есть дополнительный лючок впереди. То есть это отличает от американцев. И есть еще все надписи, то есть на русском языке. Обследовав самолет, участники экспедиции пришли к выводу, что в тайге лежит транспортный вариант советского Ли-2. Название самолету дали в 1942 году в честь Лисунова, руководившего внедрением самолета в серийное производство. Только за 3 года, с 42 по 45, с конвейера сошло 2258 машин. Все без исключения модификации этого советского самолета во время войны называли «Дуглас» за поразительное сходство с американцем. В 1951 году правительство Соединенных Штатов Америки признало, что этот самолет не имеет в принципе так называемых сроков эксплуатации. То есть по существу вечная штучка. С производства неистребимый Ли-2 сняли в 1973-м после авиакатастрофы в Туркмении. Раз, два, три. Экспедиции к самолету, упавшему в дальневосточной тайге, уже предпринимались. Хорошо знают эту тропу охотники. Из-за праздного любопытства самолет лишился многих частей. Слушай, его, по-моему, пытались что-то сделать. Откручено, даже не сломано. Это же не от него? Кого? Ну вот это. Да нет, что там привязано. Перевернуть, может быть, там лопасть есть. Главный трофей этой экспедиции – снимок номера двигателя. У самолета хорошо читаются и бортовой, и серийный номера. Федя, номер есть. Дальше энтузиасты начнут поиски, чтобы с абсолютной точностью выяснить, какова же история злополучного рейса. Анна Рожковская и Алексей Радченко для программы «Новости».